до сборной и плюс с моей команды много футболистов. То есть как бы каких-то осложнений ну, в адаптации не произошло. Все проходит ну, в нормальном рабочем состоянии и как бы готовимся к ближайшим играм. Ну, наверное, Наверное, больше мотивация. Конечно, э, на данном этапе пока давления никакого нет. Есть только давление, ну, переживаю лично я за результат команды. А э, то, что вызвали на такие ответственные матчи, я думаю, это только большой плюс. Ты взяли, ну, скажу честно, только в повторе. На то время было только четыре года мне. Не, ну, не помню. Так на видео повторах видел, конечно. Знаю результат, плачевный для нас. И, конечно, помню, кто забивал голы. В принципе, все знаю, все помню. А ну. Для начала, наверное, скажу, как бы, я считаю эту команду очень сбалансированную, то есть, как бы, каждая позиция у них достаточно укомплектована. Начиная с вратаря, то есть, там два равноценных вратаря. Ну, Ханданович и Облак. То есть, ну, уровень футболистов, говорится, за себя команды интератлетика. Плюс, выделяются на их фоне правый полузащитник Ильичич очень... Ну, очень нравится, как лично мне. И вот этот центральный полузащитник Камп. для кого я могу выделить ну, с их команды. А в основном вся команда такая крепкая, боевая. Футболисты по большому счету в, своих в своем родном чемпионате не играют. Все играют Италия, Германии. То есть европейские такие топовые чемпионаты. Ну, я думаю, будет очень интересная игра. А как она закончится, уже посмотрим.